Все-таки ты пошла за мной, да? Смотри, учитывая, что ты везде так себя ведешь и так кушаешь, я тебе мало насыплю. Ну хорошо. Ну насыпешь? Насыплю. Так, водичка есть. То мне пишут все время, говорят, что воды нет. Есть вода, дофига. Да. Дофига. Пантерка. Томас, позовите. Мама, иди нафиг. Ты позови ее. Мама, иди сюда нафиг. Да, действительно. Привет, Марф. Привет. Так. Как договорились, чуть-чуть. Хорошо. Чуть-чуть. Ну все достаточно. Да, мне тоже достаточно, сделай. Ты же в баре сделай. Ну а где еще? Слава Богу. Здесь просто потихо. Потихо. Так тебе надо было сразу со мной потихо пойти и все. Ну, чуть-чуть перекусила. Не, давай потихо. Где? Кто? Томас. Не, куда знать, где Томас. Ну-ка, дружненько, детишки, давайте позовем маму Томас. Томас! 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 Нету. Нету. Ну ладно, может она встретится. Не, может быть она встретится нафиг. Да.